7 лет, вот имеет большую актуальность. И с каждым годом у нас ну, растет количество участников. В последние годы мы немножко эм... Направили наш формат на детское творчество, то есть это дети и студенты. Раньше еще профессиональные художники участвовали, но мы решили, что мы лучше будем поощрять детей, то есть направлять те деньги, которые, с которыми мы выкупали картины художников, мы лучше их потратим на то, чтобы детям были достойные подарки и всем-всем хватило реквизита. Вот.

а как вы определились, что вы хотите рисовать? По потому, как умеете или потому, что нравится? Потому что нравится. А почему вы пришли сюда участвовать в конкурсе? Ну, я в прошлом году участвовала, мне понравилось. Из интереса. Да, из интереса для участия. А, а ты получала какой-то приз? Или? Да, получала краски, альбом. Ну интересно каждый год нарисовать одно и то же животное, тюльпаны? Не, ну у меня не одно и то же. В этом году я хочу что-то другое нарисовать, но в прошлом году у меня были тюльпаны и, и люди проходящие. Вот так вот ракурс, как я сижу, вот так вот я и рисовала. Честно, те еще туда. Да? Здесь я бы будет смотреть яркость, у тебя будет ярко, тебя... Отсюда у тебя пойдет уже бомба самих тюльпанов. Полностью вот она будет. Да, каждый год мы стараемся участвовать, принимать э, участие э, своими творческими работами и э, всякие мероприятия, городские, областные. Вот, на все это мы живо реагируем и всегда стараемся не только реноме нашей школы это, кстати, поддерживать, но и, главное, стимул творчества у детей. Им это интересно, участие, соревнования. Так что всегда стараемся активизировать детей именно вот на такие вот вещи. Ну, я вам скажу так, всякая активная такая среда, не только соревновательная, между детьми, но и просто вот видеть, как делает кто-то из твоих учеников, соучеников, да, у кого-то лучше, у кого-то хуже, этот опыт принимают дети, и это полезнее не в меньшей степени, чем если бы, допустим, преподаватель рассказывал как надо. Поэтому эта вот соревновательность между детьми, она вот именно раз стимулирует их творческий такой вот подход и вообще активную позицию, скажем так.